Так, добился я тихого отчешника. Нажимаем. Лифт все срабатывает. Даже кверх ногами. Так, проклеил я вот тут. Вот там. Все недоклейки заводские проклеил все. Так. Сейчас включим свет. Тут. Вот здесь обязательно, мне кажется. Вот. Очки. Заходит туда очки. С обратной стороны эти решил проклеить. Это материал Моделин. Вот такой. СТП. Самый распространенный, мне кажется. Так, вот тут проклеил. Вот эти. Обязательно вот здесь. Тут скобки эти. Так. Проклеил вон там, которые на кнопки нажимают. Тоже подклеил. Эти стеклышки все снимал. Под ними тоже проклеил. Так, вот эти вот тут соприкосновения. Вот здесь. Тоже моделинчиком проклеил. Здесь что-то упиралось. Здесь тоже подклеил. Здесь этот выступ проклеил. И там внутри. Там стыки тоже все. Короче, полностью все. Вот эти вот болтики откручивал. Все снимал, разбирал. Все полностью проклеил. Вот. Вот на излом. Ничего не скрипит нигде. Не скрипит, не хремит. Внутри очки лежат. Вот трясу по-всякому. Все, тишина. И еще момент внутри. Проклеил эту всю проводку. Под клипсы обязательно, потому что они люфтят. Подклеить что-нибудь такое надо. Возможно, в несколько слоев даже. Вот эти вот соприкосновения с железной скобой тоже проклеил. Вот эти вот все места проклеил.